Наприкінці минулого тижня в Києві завершилося гастрольне турне легендарного пітерського гурту ДДТ із акустичним концертом Сольник. Після концерту незмінний лідер Юрій Шевчук дав ексклюзивне інтерв'ю фактам. Ірина Шліпніна розпитувала про творчість, конфлікт з політиками та сенс життя. Я чоловік Я, Мені нравится одна фраза одного монаха, який мені сказав, що чоловік должен. И там где его посадили. вот когда ты вырос вот на этой земле тут все говорит, ты на одном языке с этим ты, это в, ты здесь родился это все в тебя, настолько это даже не объяснить, насколько это в тебе все живо. Главное вот сейчас в наше время я вот вам говорю мы говорят будь успешным, будь успешным, будь успешным. это не главное, опять вот дьявольская такая э, запутка. Будь неуспешным, а будь, а будь просто яркой, просто какой-то многомерной просто личностью. Будь талантлив. Просто, а талант – это сопереживание. Вот смотри мир. И тогда ты, конечно, будешь и успешным в чем то Безусловно, если ты мощная личность, если ты все время над собой работаешь, это нормально. А просто успех, что? много денег, это разве успех? Это не успех никакой. Я видел много несчастных людей, которые там положили свою жизнь на зарабатывание денег, каких-то материальных ценностей. Ну, будь гармоничен. Я ищу гармонии. Я ищу гармонии своего существования. Мне как-то очень важно, потому что я читал очень много Платона и ну, вот это вот, и греки, у них не было отдельной физики, химии, биологии, математики, литературы. Ну, вопрос философии, философия, наука, сады-академа. Потом это все расползлось уже. И сейчас ты встречаешь людей у узких специалистов, и куда нас тоже тянут, вот как мои коллеги говорят, что ты там лезешь, там, что-то вякаешь там, по поводу политики или еще чего. Я все, я на все имею право. Я не собираюсь быть узким таким болтовым, узким профессионалом, который вот их снимает на видео и все. Я, я имею право на свое мнение обо всем. Но для того, чтобы его сформировать, я должен просто много знать. Но это крайне интересно.